даже не мечтайте. Только голову потеряете. Поженимся прямо сейчас, пока не забыли! Клянусь любить всех женщин, которыми ты станешь. Клянусь всегда быть с ними рядом. Всегда? И в горе, и в радости. Как поживает плод нашей любви? А ну стой! Ты все врешь! Не бывает родителей, которые не читают письма! И не бывает каждый день костюмированных вечеринок! Со мной такое бывает, когда я абсолютно счастлива. Я вдруг ни с того ни с сего впадаю в противоположную крайность. Пап, мама что, заболела? Не больше, чем все остальные. Знаешь, взрослые все немного нездоровы. Я должен был тебя уберечь. Я люблю тебя, потому что ты не пытался меня уберечь. Если правда скучна и неинтересна, надо просто придумать волшебную историю.